знаю. Ама рок-стар, поп-стар, хуй встал. У тебя на мой трек ути какой, но у тебя маленький. Я не артист, но у тебя паника. Глянули в чарт и закрыли ебальники. Знаешь что, шлюха? Уже твоя мать уже забыла на тебя уже аборт сделать. Так вот, у меня IQ не 5. Он на меня повышенный до 100% или даже можно за 200, можно сказать. И я знаю почему. Я умней вас. Я русский язык знаю. Английский знаю. Математику. Литературу знаю. И я даже знаю, кто такой Пушкин. Физику, химию знаю и биологию. Географию знаю. И историю. А вы ничего не знаете. Может, вы приемные дети матерей. А мой парень непростой, он сидит уж год шестой, у него пуля в пушке для твоей черепушки. А мой парень татарин, в любви авторитарин, у него пуля в пушке, ты у него на мушке. Текай отсюда. Не знаю точно, она улетела, уехала или умерла. Так будет проще, она лишь хотела тепла, но как спичка сгорела дотла в моей личной. Не надо громких слов. Это мой последний день на Титанике. В моей голове тренды, со мной улетал на френде. И нафиг тебе легенды, на такие деньги. Девочка плакса, размазанная тушь, слезы на щеках, но ты не поймешь. Выплакать всю боль разговорами о нем. Девочка плакса, влипла на любовь. Девочка плакса, размазанная. Ей. Это Санкт-Петербург, Василий Островский. Ей. Йоу. Это Дегра. РЗТ Панч. Студия 21. Йоу. Ага. Я не болен, но бывает каша беспокоит. Качество, думать, сука, бывает так много. Деньги не ждут, если не хочешь работать. Хочу понимать, а не ссориться с девчонкой. Ей. Это Панч дня еще. Окей. Мне 29 годиков, да, я 94-го года. Поставь свое фото, я посмотрю, сколько тебе. Да, я выгляжу еще очень хорошо. Я за собой ухаживаю. Ну, в общем, впрочем, я не должна вам об этом отчитываться. Да, мне 29. Тогда напрочь меня ослепила. Ты прости, но со мной больше не выйдет так. Я теперь могу сама преподавать пикап. Я же профи, а ты любитель. Ученик превзошел учителя. Теперь сотни мальчик с моим сердцем плачут. Так ты его испугами, пораниться больно так. Мужчина должен обеспечить, быть богатым, безупречным. Должен обеспечить женщин, должен. Вот моя дочь, бери ее и люби ее. Спасибо. Ой, да не плачь, чего ты? Все, пипец. Давайте шампусика бахнем. Да, давай. Давай. Давай, бахнем. Нет, ему не надо. Она уже так именно хорошо. Только не ответь, пожалуйста, ну отойди, чтобы не ответить. Глаза, я принимаю все в тебе. Я говорю и смотрю назад, а у тебя мурашки по коже. Вот так
Это край, блядь, просто крайнина. Сука, мрази, блядь, вонючие. Насрали на скутер. Скажи, пожалуйста, как переводится на русский язык I want you? Я хочу тебя. Что, прямо сейчас? Со мной. Настя, смотри. Настя, почему? Мальчики, Заболеешь, ты чё, вылазь. А где пахан твой? Вот здесь вот, и так вот. Пошла нахуй отсюда, дура. Суть тренда — показать, какой у вас маникюр, чек. У меня, собственно, такой. Мужчина, у вас есть лыжи? Нету. А коньки? Женщина, у нас винно-водочный магазин. Ну надо же. Ну вот придется взять бутылку мартини. Видит Бог, хотела спортом заняться. Самолет, не спрыгивай, рискни давай, попробуй, но не привыкай. Я продаю и инвестирую, пока другие что? Обсуждают мою задницу в прямом эфире. Ты навсегда запомнишь этот момент, yeah. Куплеты эти повторял как мантры, повторял как мантры, повторял как мантры. Космос черный, словно грязь, юность унеслась. Долбит музыка для выживших, но точно не для... Стреляю с пистолета, ровный криминал. Мунвок дэнсит, бриллианты, Билли Джин финал. Да, я ангел, да, я демон, я не стерва. Наркотики — это зло. Нет. Наркотик, друг молодежи, ты будешь, я буду тоже. Ты куришь, я курю тоже. Ты любишь, я люблю тоже. Когда я побежал к дому, я посмотрел, смотрю, соседи горят. Думаю, это не шашлыком пахнет. Почему все вокруг путают нас с тобой? Мы один человек? Правильно. Чё, бля? Теперь мой каждый день как день рождения. Я все еще помню все твое прозрение. Мне надо было знать твое мнение.